that uh, if knowingly or unknowingly somebody has Если committed any неосознанно offense или осознанно at the кто-либо lotus feet совершил of Guru оскорбление Maharaj, по отношению к Гуру Махараджу, then то каким образом what можно от is the него way to get избавиться? rid of it? Then at that time Srila Maharaj started mentioning that the only Шрила way Махарадж to get сказал, rid of it что единственным is to способом perform избавления от service. оскорбления будет выполнение служения. Perform Также он service. напомнил, Then что важно знать, кому he служить. mentioned that whose service we have to perform. If our Gurudev has already entered into Nitya Leela, then for us it is not so easy to serve him because he is in a different platform and we are in a different Если ваш platform. Гурудев уже вошел в So Нитья for that Лилы, purpose, то, естественно, we не have to так serve просто the служить ему, Vaishnavas. учитывая, что мы Then he находимся на started разных giving the платформах. example of Именно Devananda поэтому Pandit. мы должны He служить made вайшнавам. offense at the lotus feet of Также Махарадж Srivasa привел Pandit. пример Девананды Пандита, Afterward, который совершил when he оскорбление served, лотосных стоп Шриваса Пандита. Vakreshwar Pandit, Впоследствии, then когда он стал Sri служить Chaitanya Вакрешваре Mahaprabhu became Пандиту, pleased with то him. Чайтанья Махапрабху стал доволен им. Then Srila Maharaj mentioned that especially our Guru Maharaj, he used to mention again and again that we are having two Также Гуру worshipable Махарадж deities. сказал, что наши Гуру Махараджи неоднократно and говорили, что наши два поклоняемых божества Вишну и Вайшнавы, и мы But служим как if тому, the так time comes, и then we другим. have to choose one out of them, then we will give preference to the Vaishnava. Но в случае, когда нам надо выбрать, то мы So, даем in this предпочтение way, вайшнавам. one can get rid Таким образом, of любой all the может all kind освободиться of от всех offenses. видов оскорблений. At this point, he started mentioning that how В этой связи he Махарадж was, вспомнил, so much насколько fond его гуру любил of служить serving the вайшнавам. Vaishnavas. Even in those days, when he Еще в just те дни, came когда out гуру from шел из Чайтанья Chaitanya Гаудиаматха, после Math, after so многочисленных many беспокойств, disturbances like our так Param же, как и Gurudev, наш Srila Парам Bhakti Гурудев, Sridhar Шрила Goswami Бхакти Maharaj, Ракшак Шидхара or so many Махарадж other disciples of и Srila многие Prabhupada, другие when they ученики came Шрилы out. Прабхупады. So at that time also, whenever the chance came to serve the При любой Vaishnavas, возможности he он was служил in the front. вайшнавам. So he was mentioning one incident that one devotee Также Шрила Махарадж whose name is вспомнил один Bhakti Deshik случай. Acharya Maharaj, Преданный по имени disciple Бхакти of Дешик Srila Ачарьяджи Prabhupada, Махарадж, Bhakti ученик Siddhanta Прабхупады Saraswati Бхакти Thakur, Сиддханты Сарасвати he Тхакура, used to reside in находившийся в Kama, Дхаме возле near Нандаграма, Nandagram, месте, the где родилась birthplace of Вишака Vishaka Саки. Sakhi. At that time, when he was little sick, Когда он приболел, and то доктор doctor asked попросил him его to принимать особое take лекарство, some special стоимость kind of которого medicine, была 50 which рупий. cost rupees 50 at that time, which was a big В то amount. время это была огромная сумма денег. So he wrote a letter to Srila Bhaktivedanta И Madhava он Goswami написал Maharaj, письмо Шрилидайте Мадава explaining his Махараджу, situation. описывая свое At положение. that time, Srila Madhava Goswami Maharaj, he was dictating a letter. Maharaj was writing. While he Шрила Мадава got this Госвами message, Махарадж надиктовывал письма immediately he Шриле asked him Бхарати that, Махараджу, но как we только он have to получил послание, stop, то сразу же сказал, что writing нужно прекратить писать письмо, letter. так как Why? случилась Because экстренная some urgent ситуация. work has come. And what is that? Because at that time he was not having funds in his hand, and those who are living with him, maybe few В то время у него brahmacharis, не было никакого even to дохода, maintain и them даже itself поддерживать was very брахмачари, difficult. которые жили рядом, было нелегкой Maharaj was not задачей. mentioning today, but sometimes he mentions. आप बताते ना कि जो चावल भिक्षा में आता था, that rice they used to go and beg alms, and they used to get rice. They used to get rice Обычно so они much, просили but not милостыню в other виде риса. ingredients. А если then, было they необходимо, had a то они deal with the приходили к shopkeeper, хозяину лавки и меняли who его used на to take деньги rice или другие and pay продукты. money, or he can give other ingredients which they are in need for. So Srila Bhaktivedanta Madhava Goswami Maharaj, he asked him that you can go to shopkeeper and ask him. एक ही दुकानदार का आप बताते ना, उनसे कहा था कि 50 रुपए मांगना और कहना कि हम धीरे धीरे चावल पूरे कर देंगे उनके। ना ना धीरे धीरे चावल तैयार है ले जाओ। अच्छा, so he sent rice. So Шрила that Дайта Мадава Махарадж попросил его they сходить к can sell the владельцу rice лавки и and get the попросить money. его обменять рис на деньги. सर दिलो ना 30 टके दिलो। So the shopkeeper gave him 30 rupees
for the Выручка rice. And then составила from всего some other 30 places, рупий. some or other they arranged Также они 40 more нашли еще rupees 20 рупий с and другого immediately send him источника. TMO. TMO means Telegram money order. telegraph Переслав money order, эти which деньги can very экспресс-доставкой. easily reach over there fast. So the money was being sent. So Srila Maharaj was mentioning in those days when we ourselves, Несмотря на those who то, are что living в то время together, поддержание were себя и unable to брахмачари maintain было us. очень трудным Even делом, the basic necessities were very и difficult to денег не maintain. хватало на But необходимые still in вещи. those days, Но whenever даже the в этом chance случае он came, нашел деньги, he was влезая в долги. getting borrowing the money and then sending. One time he mentioned Однажды that, он сказал: can say like I have to borrow money for the service of the Vaishnavas. «Я And if the одалживаю time деньги на comes служение that I вайшнавам. may leave Если my придет body время покидать тело, то before мне paying the придется debt, вновь родиться и отдать then долг». what will happen? I have to take birth again and pay that debt. I will do that. I Но don't мне mind. все равно, я готов But на это. in my next В следующем birth, when I will рождении appear, я when I отдам will долг, come, и если I будет will, необходимо для pay the служения debt, вайшнавам, again я borrow and снова serve the займу Vaishnava. деньги. This was one incident Это which одна Maharaj is история, mentioning. которую напомнил And then he Махарадж. was mentioning another incident of a devotee. दूसरा वाला जो आपने बताया शिला प्रभुपाद जी की सेवा वाला, उनका नाम क्या था जिन्होंने लेटर लिखा था और गुरु महाराज जी ने कहा जल्दी लेकर? उनका नाम था जगमोहन Jagmohan प्रभु. Prabhu. Then there was another disciple of Srila Prabhupada whose name was Jagmohan Prabhu. When the mutt was divided into two parts, Также была другая история, at that time связанная he с was другим учеником in the Прабхупады, side of Джагат Мохан Bagh Прабху. Bazar, Gaudiya Mutt, and he was residing in Delhi. В то время мат разделился на две части, и он примкнул к Бхагават Гаудия Матху, жил в Дели и возглавлял He was the member Делийский of their храм. governing body also. He wrote a letter to Srila Madhav Goswami Maharaj as well as Он написал письмо another Шриле disciple of Мадхаве Srila Махараджу, Prabhupada, Bhakti Kusum так же, как и Shravan другому Goswami. ученику Шрилы Прабхупады, So, Бхакти Goswami Шравани Maharaj was, Госвами in answering, Махараджу. he delayed. Шравана Госвами But Srila Махарадж Madhav не Goswami стал Maharaj отвечать immediately wrote и back. выбросил это письмо. This devotee, he wrote a letter Но Шрила Мадхава to Махарадж Nandagram сразу же ответил: that I used to live in Delhi Mutt, but I left that Джагат mutt. Мохан Прабху написал в I have come письме, to что Nandagram. находится в Нандаграме и I оставил want to мат, stay with you. в котором он жил в Дели, And I have heard, а также, что sorry, хочет that was the second присоединиться letter. к First Мадхаву letter he just Махараджу. mentioned, I want to stay with you. Then Srila Madhav Goswami Maharaj immediately wrote back. Шрила Мадхава that, Госвами Махарадж сразу же ответил: by reading this letter, that you want to come and reside читая with ваше us. письмо, из которого я понял, have, что вы милостиво I хотите consider присоединиться к нашему Мадху, Today, that Srila Prabhupada is still merciful to me. यही बात बोलते थे ना, इसके साथ में और भी कुछ बोला. ना बोला तुमने इस कांगाल को कृपा करने के लिए You- इच्छा किया. You have desired to become merciful to person like me, who is Grace, grace to me. grace to me, a person who is bereft of any good qualities, a kangal, without any несмотря на wealth. то, что я лишен каких-либо So by хороших this, качеств и I добродетелей. conclude Я that искренне Srila полагаю, Prabhupada что is Шрила still merciful. Прабхупада все еще проливает на меня свою So in милость. this way, he asked him immediately come. And then he wrote again one another letter. Таким образом, in which he ответ о mentioned разрешении that, приехать I был дан heard без that you are промедления, going to arrange после чего Braj Mandal Джагат Parikrama. Мохан Прабху написал второе And I am письмо. in Nandagram. Вспомним, что в Махарадж It is собирается better организовать that I Браджа should just Мандала stay back Парикраму, and и ему don't нет come to нужды Calcutta ехать at в this time. Калькутту, I will и join что you лучше он in останется в Braj Mandal Нандаграме, Parikrama time. присоединяясь во время So again, Srila парикрамы. Madhav Goswami Maharaj wrote back. В ответе that, Шрила Мадхава that Махарадж is указал, fine. что подготовка The к plan Браджа is Мандали going on. Парикраме идет Proposal is своим there for чередом, Braj Mandal и что они Parikrama. будут арендовать свой поезд If для it will be Бхоги. there, Так что он then может приезжать в we Калькутту will прямо reserve сейчас, anyway не our дожидаясь bogie, our Парикрамы. train. So you will come again with us from Calcutta to Braj Mandal. So right now you can come to Calcutta. So he came to Calcutta, and then Srila Madhav Goswami Maharaj, he asked Maharaj that you have to go to the railway station to pick him up. Don't bring him. Гуру Махарадж in сказал that tram Шриле Бхарати or in Махараджу, any что его local bus. духовный брат приезжает в Bring him in the special Калькутту, и taxi. чтобы он организовал его встречу. And one more point Maharaj was mentioning, that he mentioned him that even though he is a brahmachari, Сразу же проинструктировав, чтобы он не вез его общественным транспортом, а нанял Maharaj was having специальное red dress такси. at that time.
So don't think, no, he just mentioned that Махарадж you can также go, вспомнил еще одну how he вещь, will что его recognize him, Гурудев he will be предупредил о having важности tilak гостя и and сказал, white dress. что ты But узнаешь его по he is тилоке a и белой Nishthavan одежде, devotee. и он Nishthavan Ништхаван means преданный. he is having great faith for his Guru and Bhagavan. Тот, кто So by имеет this, твердую веру Maharaj в used to Гуру и mention Бхагавана. earlier that by this, just one word that, oh, he is Nishthavan, he warned me. That, oh, by Лишь seeing одним his white словом dress, «Ништхаван» don't Гуру consider предупредил that и he дал is наставление, not a что special шафрановая person. одежда Махараджа So in this way, и белая in одежда one word, гостей he gave so many ничуть instructions не уменьшают его that, oh, значимости. Nishthavan devotee is coming. You have to bring him by taxi. So Srila Maharaj went over there and received him. So in this way, Srila Maharaj was mentioning, То есть, одним словом, even он though показал in those важность days духовного брата и сказал, we что нужно ourselves привести его в такси. Махарадж used to поехал и travel with встретил local его. conveyance. Несмотря на то, что сами не But пользовались только местным how much, транспортом, Шрила Мадхава Махарадж like regard проявлял and сильную respect заботу и уважение he к was своим having for духовным his братьям God Вайшнавам. brothers. What was not only Vaishnava, but Vaishnava God brothers. So in this way, he received them. Afterwards, Srila Maharaj started mentioning one another incident of getting Srila Prabhupada's Махарадж рассказал birthplace, еще одну историю о buying that приобретении place. месторождения Шрилы Прабхупады. When Srila Madhava Goswami Maharaj, he Когда was Шрила there Мадхава in the Госвами Махарадж был Math of Мадхи Srila Бхакти Bhakti Ракшак Rakshak Sridhar Шидхара Goswami Махараджа, At that time, там также over было there, много других there were учеников so Шрилы many other Прабхупады. devotees of Srila Prabhupada Шрила was Мадхава present. Госвами Мадхарадж And предложил, then что Srila было Madhava бы Goswami Maharaj, очень he хорошо made one приобрести proposal месторождение Шрилы that Прабхупады. It will be very good if we can get the place of Srila Prabhupada's birth. now it is a chance to get it. Okay, there is opportunity, there is a В то chance время to get была that такая place. возможность. So if all of you are agree, then we can get together and buy that Но land, нужно было buy that согласие place. всех духовных So братьев. everybody, they were pleased by hearing the proposal, but because they Всем recently came понравилось out from предложение. Chaitanya Math, and nobody Но was так как having so much они possession, оставили читание Гаудимат, Whatever they то were средств having. на это ни у кого не было. with that they came out and they proposed that okay, we will give this much, we will give this much. Then Srila Maharaj was mentioning all together, all the devotees who are assembled, whatever they were И agreed даже когда that, каждый yes, we предложил will pay все, this что у much, него есть, that то это was было not настолько even мало, enough что to невозможно even было даже smell понюхать это место, не говоря, чтобы such a его small amount. приобрести. So at that time Srila Jajavar Goswami Maharaj, he mentioned that Madhavo Vachi. Madhavo, Будучи Madhavo, озадаченным Madhavo, относительно Madhavo. того, что же делать, мой гуру Махарадж сказал присутствующим на встрече: Смаранти мы должны садху придумать сави какой-то другой способ собрать садху денежные средства. Madhava. В этот момент Шрила Swasti Яджавара Vachan. Госвами Махарадж процитировал When we do одну Swasti шлоку. Vachan, Swasti Vachan means like in Мадхава auspicious Мадхава invocation. Вачи, Мадхава When we do Мадхава that, Хриди, at that Смаранти time, at Садхавах the end, Сарве, Сарва they Кареши chant this Мадавам. verse, that the meaning of it is Madhavo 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 Vachi, means I narrate again and again, call out Madhavo Madhavo Свастивача, Madhavo. или благоприятное Madhavo, событие, Madhavo, по завершению And in которого my heart, произносится этот I стих, always, значение которого Мадава remember, в каждом keep звуке, Madhava, Мадава в Madhava, каждом Madhava, сердце. like this. Все And святые then личности помнят Sarva Господа Karyeshu Мадава, Madhava супруга богини means удачи, each во and всех every своих activity, начинаниях. each and every Тот преданный, work will be который всегда accomplished by помнит Madhava, Мадаву, всегда защищен by his Господом. grace. So in this way, he mentioned that like you are the one who can do everything. Then Srila Madhava Goswami Maharaj, he said that if all of you bless me and all of you desire, then I will definitely Хотя эта go шлока for прославляет this, Господа Мадаву, particular thing. Шрила Яджавара Госвами Махарадж Then, подразумевал Шрила but he Бхактидайта made one Мадаву proposal, Госвами another proposal, Махараджа. that even though Тогда we have Шрила Мадава separated Махарадж ourselves сказал, from что Chaitanya если вы Math, благословите but меня, то я still, смогу заняться этим it is вопросом. better that we can ask them first, like Также он over there, предложил, the что Acharya несмотря на Vashila то, что они Bhakti Vilas Tirth отделились Maharaj от at that читания time. Гаудиматха, So it is все же better we лучше can сперва ask him if спросить he их о can get that помощи. land. We will be very happy and we will support with our full heart. So they Тогда approached Ачарьей Srila был Bhakti Vilas Бхакти Tirtha Goswami Maharaj, Виластиртха Госвами who Махарадж. mentioned that I am not interested in getting that place. Why? Когда они Because направились Srila к нему, Prabhupada то он didn't ask ответил, что не заинтересован в to get покупке that того place. места, So why так как endeavor Шрила for it? Прабхупада не Srila просил Maharaj его was об этом. mentioning that is it like is it proper that Acharya will say himself? Шрила that, Мадхава "Oh, Госвами go to my Махарадж возразил, birthplace, что get that невозможно, land, чтобы сам and Ачарья then просил do об some этом. puja over there." Иди и купите Never место say моего that. явления, постройте Srila там Madhava храм, Goswami Maharaj just проводите left в мне hope. пуджу. No hope from that side.
Then there was После another этого big Шрила branch Мадхава because Госвами two Махарадж branches were понял, there, что не Bhagavad получит Gaudiya здесь Math. помощи. Even though there were И so тогда many он differences обратился за among помощью devotees, к другой ветви but Srila Madhava Goswami Бхак Maharaj was Базарарара considered Гаудия as a Матха, very neutral которая person образовалась who was после having раскола. very good relationship with each and every god Несмотря brother. на множество Doesn't matter противостояний между before преданными, or after. Шрила Мадхава Махарадж считался So, личностью нейтральной, у него были Jagannath хорошие Prabhu, who's отношения like со всеми pastor we were духовными hearing, братьями. the in charge of Как Delhi до Math, раскола, так и после when he него. was there with Srila Madhava Goswami Maharaj, he approached him. Srila Madhava Goswami Maharaj approached that you can come with me. Тогда он пригласил go to Джагад Махана Bhakti Прабху Gaudiya пойти с ним Maharaj к at that ачарье time, другой ветви whose Шри name was Чайтанья Audalami Матха, Maharaj. Бхакти I think Кивала we know Аудаломи our Param Махараджа, Gurudeva's brother. брат нашего Парам Гурудева. So they approached him. At that time, Srila Maharaj is saying, I was also following them, I was with them. В то время Шрила Бхарати And Махарадж также сопровождал The их. conversation goes for Srila Prabhupada's birthplace, and then Srila Audalami Maharaj, he mentioned После that, разговора на you тему are- места рождения he mentioned Прабхупады, to Srila Madhava Goswami Аудаломи Махарадж you are сказал: such a big collector, the second collector of Шрила Мадхава Махарадж – our, один из like лучших mission, сборщиков Prabhupada's пожертвований в mission. нашей миссии First Шрилы was Srila Bhakti Прабхупады. Saranga Goswami После Maharaj, Шрилы Бхакти you Саранги are the Госвами second Махараджа. biggest, Вы можете это collector. сделать сами. Зачем же So, вы обращаетесь it ко is- мне? You can do everything. Why you have to approach me even? Then Srila Madhava Goswami Maharaj, he mentioned one thing, that if you are having so much faith on me, Тогда Шрила Мадхава then Махарадж it is ответил: better that you can give me some loan. если вы имеете так so that много we can веры buy в that меня, land то не могли бы вы одолжить immediately. мне And after немного some time I денег, will pay чтобы you выкупить back. землю сразу, а я в свою no очередь верну response вам came. эти деньги. Then Srila Но Madhava ответа Goswami не Maharaj последовало, made one после statement чего Шрила Мадхава that, Махарадж произнес: Bhagerama Ganga Payana means, can say like if a mother, she is having 5 sons, and 5 out of these 5 sons, everybody thinks that, oh, my elder brother will serve mother. Then the younger thinks, the elder thinks that, oh, younger will serve. Or doesn't matter I do or not do, we are 5 brothers, somebody will definitely take care of the mother. So they are always having this thought. And the time when the mother leaves this world for taking like her Мать, ashes имеющая 5 to, сыновей, не Haridwar, достигнет Харидвара. everybody thinks Эта that, пословица объясняет, this что will- каждый he сын will думает, take, что he will мать take, he ей will take, позаботится and о другой. altogether they И think даже about когда each она other. оставляет And тело, и finally надо вести nobody прах в takes over Харидвар, there. то каждый So in сын this way, надеется на this другого. saying is there, А в итоге никто Bhager этого Ma не Ganga делает. Paina, means a mother who is having like so many sons, she don't even, her ashes don't even reach to Haridwar. So in this way, he made this statement. The purpose of this statement is that even though Srila Prabhupada are having so many disciples, and so many positions they are having so many high positions. They are, Таким же образом, у very, Шрилы very, Прабхупады было like, так много they are учеников, capable. занимающих They are having влиятельное so many положение, finances in their имеющих hands, власть, so much деньги, power. последователей. And so many people Но из-за are with того, them. что они надеются But на still, других, никто because, ничего не делал they относительно think этого that вопроса, this person will do, he думая, will что это do, he will сделает do, тот и why I другой. have to do. So it is finally direction is Шрила coming Мадхава directly. Госвами Махарадж All понял, the что он должен circumstances взять are это such дело that в I свои have to руки и endeavor стал for it. действовать. And it's not that he took it that, oh, because nobody is doing. That's why Но он I не am getting думал, this opportunity. если никто не Instead, хочет этим заниматься, тогда я должен это this делать. understanding that, Шрила oh, Мадхава Госвами the Махарадж opportunity понял все has come to следующим me. образом. All these devotees, they are merciful and they want me. Какая that удача I пришла can ко мне. do this Все service. преданные, By столь that, милостивы ко I мне, will что be, позволили мне able выполнить to get это the mercy of служение. Prabhupada. They have already Так я so смогу much обрести mercy of милость Prabhupada. Прабхупады. So in this way he took it and then proceeded for it. So why Почему speaking so much Махарадж уделяет incident этому много about внимания? this history? Потому Srila что Maharaj как is только mentioning приобрели that эту землю, after getting Чайтанья that Гаудимат land, whatever was выдвинул possible, возражение и сказал, что и from эта Chaitanya земля Math they принадлежит objected им, that, oh, we are the one так как who is Шрила having full Прабхупада right to дал have this нам land полные first. права на все, Because сделав Because we are, правопреемниками его матха. Prabhupada was like he gave full rights to us, and we are the first person who can get that land, and so many other like obstacles came. But somehow or other they got the place. Помимо этого возникли и And другие finally, обстоятельства, но они for отстояли the это место. festival, like we were hearing about Vrindavan festival other time. So in Puri also he also arranged a После festival чего in на such a месте way явления Шрилы that Прабхупады everybody решили was организовать being большой invited. фестиваль в Srila Maharaj Пури, was mentioning пригласив that, всех преданных Шрилы to Прабхупады. our congregation, we were the one who were like assigned that we can write letter and invite everybody. Приглашение для But своих for духовных all his братьев God Шрила brothers, Мадхава he wrote Махарадж the letters лично with his писал own своей hands. рукой.
And Maharaj was mentioning that even those who were bringing opposition, those who are opposing so much, not only for this issue, В очень for so many смиренном other issues also настроении time to Шрила time. Мадхава Госвами He Махарадж wrote to приглашал даже everybody тех, and кто invited создавал them помехи with very проблем humble в mood. деятельности их And he used to миссии. mention to his disciples, like Srila Maharaj and other devotees, that the opportunity will never come again. Those Mahatmas who are available at this time, we can serve them as much as possible. Шрила Who Мадхава knows Махарадж when we очень will часто not get a chance напоминал, что эти afterward. махатмы So in скоро this могут way, уйти. he used to mention again and again that we are having two worshipable deities, Vishnu and Vaishnava, and wherever we get И поэтому opportunity, сейчас мы we должны must не avail упускать it. шанса Srila послужить им Maharaj как можно always uses больше. this word, И никто не that знает, he used to say, представится ли нам такая возможность opportunity has в come, будущем. just avail immediately. Who knows, В next этой связи moment, он всегда говорил, the что мы opportunity is поклоняемся not двум even there. божествам – Вишну и Maharaj used to Вайшнавам. mention another incident. И как только представляется возможность, то сразу Can надо say заняться like if a служением, person иначе who is она sick уйдет. and И никто не is знает, hospitalized, представится ли if he такая is удача снова. asking somebody that, oh, please come, I am in need for assistance. So if a person thinks, Если "Oh, заболевший, it's night попав в time больницу, now, находится I в got тяжелом message in the night, it состоянии is better и I will просит go in нас the прийти morning к and нему, serve him." мы идем сразу And же, if that даже person если leaves это the body ночь, а не overnight, думаем, сейчас уже поздно, will лучше there я chance- послужу ему will- завтра there will утром. be any opportunity, a Но chance to посреди serve him? ночи этот No, человек because he has оставляет already left тело. the body. So, Сможете ли Maharaj прийти used to утром и say послужить ему? again and Нет. again that Поэтому whenever the Шрила Бхарати opportunity Махарадж comes, повторяет снова и снова, immediately avail it. когда бы к вам Then не and пришла only then возможность you are послужить, intelligent. тут же Otherwise, воспользуйтесь ей. So in this way, whatever I Только remember, тогда вас I можно speak считать so many разумной different личностью. things. Whatever I remembered, I tried to speak. और कोई बात बताई थी महाराज जी ने? मैंने तो और इतना ही बताया और कुछ बताया? তখন নিল না, পরে অপোজ করলো। तब भी महाराज संतुष्ट हुई, भेजा যাও। সেজন্য সেরকমই আমি বলেছি হ্যাঁ, যে ঠিক আছে, আমি শুনেছি সব। উনি আলাদাভাবে নিয়েছেন যে আমাদের উপরে সেবার ভার এসেছে। না, তারা আমাদেরকে চান্সটা দিলে এরাই চান্স দিল। Maharaj is saying that he thought Шрила Бхарати Махарадж that, говорит, they don't Гуру want to Махарадж get this думал, land, что они they не want to хотели give покупать me a эту chance to землю, serve. чтобы дать ему возможность послужить. Он был очень им благодарен. I am grateful to them. बड़ा मुश्किल। गिरी महाराज असुस्थ, गुरु महाराज के देखने के। कौन सा महाराज? गिरी महाराज उनका तो मोटर था कोलकाता में, जिन्होंने विनोद वाणी गौड़िया मठ दिया था बाद में। ठीक। तो अस्पताल में था वो गुरु महाराज, उसका सब कुछ व्यवस्था देखो नहीं कैसा गोस्वामी सुस्त हुआ, उनको लेके गुरु महाराज गया, लगता है इनर से बस हम लोग यहाँ से किस्ते में ले जाकर के उनको फर्स्ट क्लास में बैठा दिया, फिर सुस्त हुआ। So Maharaj is mentioning that not only these incidents what we have mentioned, there are innumerable incidences. Like he is mentioning two more. One is about Srila Bhakti Sarvasva Giri Maharaj, whose samadhi is there in Vinod Vani Gaudiya Было Math. очень много And разных that land, историй, но Махарадж like, вспомнил еще at две first it belongs ситуации. to him and Одна he из них forced связана с Srila Бхакти Madhava Goswami Сарвасом to have that Гири land. Махараджем. And he gave him. Его He самадхи had to take находится care в of it Винода after. Вани Гаудия Мадхи. So, Сначала he этот was мадх принадлежал hospitalized ему, and а he's затем saying он that попросил my Guru Шрилу Maharaj is the Мадхаву one who took Махараджу care of him взять его completely. под его опеку And then и once позаботиться Srila обо Bhakti всем Saranga Goswami после Maharaj, ухода Шрилы he Гири also Махараджа. manifested sickness past time. Когда Бхакти At that Сараси time Гири Махарадж also, был he said, госпитализирован, "But to speak of мой Гуру sending Махарадж us to полностью взял serve him, заботу о he нем. himself, Когда он стал went являть лилу and ухода, took him to Гурудев the лично doctor, служил ему, не hospitalized говоря о him том, and served что him. посылал нас. So in this way, he used to serve to so many of his god brothers. Также он лично Another служил и incident многим Maharaj другим used to духовным mention about my братьям. Guru Maharaj also, the time when he used to live in Kalna. At that time, not Другая so many, история, связанная donations с моим used to Гуру come, Махараджем, or Шрилой can say Бхакти like Прамод practically Пури nothing. Госвами Махараджем, произошла So, в Кальне. every day, Они there собирали used to be two пожертвования, devotees of но Srila было так Prabhupada, my мало, Guru почти Maharaj and ничего. Anandamay Prabhu, आप बताते ना? वो तो साथ में था क्या नाम उनका? आनंद लीला मय विग्रह दास। And another devotee was Anand Leela May Vigraha Das. Вместе со Шрилой Бхакти Прамодом Пури Госвами жил Ананда Лиламай Виграхадас. And then one has to worship the deities and another has to go and beg alms.
Otherwise, there is Один из них служил божествам, в то время как второй собирал пожертвования, иначе было невозможно выжить. Гуру Махарадж постоянно присылал продукты и не только им, но и всем остальным духовным братьям, которые находились в сложной ситуации. Но он делал это в послеобеденное время, когда все отдыхали. Он не хотел, чтобы кто-либо знал. Why? Because he used to mention to Maharaj. Otherwise, they will think that because they are not getting any alms, that means no purity is there with them, or they are not good preachers. Мне же он говорил, что они пребывают в нужде не потому, что плохие проповедники, а потому что Кришна проверяет меня, как я буду служить им. Именно поэтому я воспринимаю вайшнавов как поклоняемое божество. Через них Господь дает мне милость. На самом деле они не объект милости, они являются лилы безденежные, лишь чтобы дать мне возможность послужить им. Помимо этих историй есть еще множество других. О том, как Гуру Махарадж служил вайшнавам и духовным братьям. Он всегда жертвовал так, что никто не знал, даже если это было помесячное пожертвование. Причиной этого служило то, чтобы другие преданные не ставили себя выше. कीर्तन पद कीर्तन या नाम कीर्तन कौन सा ज्यादा पसंद करते हैं? गुरु पसंद करते थे भक्तिवन ठाकुर का कीर्तन, नरोत्तम ठाकुर का कीर्तन। दूसरे कीर्तन कभी भी पसंद नहीं करते। एक दफा तो नीताई अगरतला में शुरू किया, वो यहाँ सुन के लिया, कृष्ण जी का नाम है, याद कर लिया तो मैं हिंदी कीर्तन करने जानता हूँ। वो वहाँ जाके बोलने लगा, तो बोला जाओ बंद करो, जहाँ लोग समझते नहीं वहाँ मारते। यहाँ कालोती दिखाने के लिए, अभी नहीं, मैं मरने का बाद। यहाँ दूसरी कोई कीर्तन होगा जो हमारा कल्याण के लिए है, प्रार्थना मूलक जो कीर्तन है वो प्रार्थना मूलक, हाँ, दंडा मूलक। इसलिए गुरु महाराज कीर्तन करते थे, हमार जीवन सदा पापे रतो नहीं को पुण्य रिलेस। अपनी आविर्भाव तिथि में भी यही गाते थे ना? आविर्भाव तिथि में रोज कीर्तन नहीं बोलते थे। और दूसरा अभी आपने बोला कि जब उन्होंने सुना ये वाला, कृष्णा जिनका नाम है ये वाला बोल रहे ना? हाँ। तो उन्होंने कहा कि जहाँ पर लोग ये वाली भाषा नहीं जानते बंगाली, वहाँ करना। इसका मतलब कि जहाँ पर लोग बांग्ला भाषा भाषी को बस कालो आते सुनाने के लिए, वो तो समझ आ गया। तुमने सीख लिया दिखाने के लिए। किंतु इसका मतलब हुआ कि जहाँ पर लोग वो भाषा नहीं समझते उनके लिए मतलब कि जो भजन ऐसे वाले जो कम से कम अनुकूल है, अधिक से अधिक वो वाले कीर्तन करना, वहाँ कर सकते हैं। ठीक। So our Prabhu again he asked one question that what kirtan Guru Maharaj used to like. Прабху задал один вопрос. Какие киртаны любил Гуру Махарадж? Шрила Мадхарадж напомнил, что он любил киртаны Бхактивинода Тхакура, Шрилы Нароттама Даса Тхакура и ничего больше. Не привлекало его. Только Шаранагати. Пратхана Мулак и Дани Мулак, особенно кирты, пратханы, молитвы Господу и преданным, и киртаны, культивирующие смирение. Который приводит человека к осознанию собственной никчемности. Именно такие киртаны он предпочитал. В день своего явления он пел «Амра Дживана Сада Папи Рата». Шрила Махарадж рассказал про преданного по имени Нитай. Он приехал во Браджа-мандалу из Северной Индии.
Там он разучил киртан на хинди. कृष्ण जिनका नाम है, गोकुल जिनका धाम है, this kirtan. And while Srila Madhav Goswami Maharaj was there in Assam, दासा नहीं त्रिपुरा Tripura, in Tripura, he started singing this kirtan. Srila Madhav Когда Goswami Мадхава Maharaj Махарадж immediately был в stopped Трипуре that и it услышал, is как not он proper поет to этот sing this киртан, kirtan то сразу же here. сказал: Why? «Ты не можешь Because петь here этот most of the киртан, people, they это know неправильно. Bengali. Большинство So why we людей have to здесь sing this разговаривают kirtan? на бенгале. Just to Зачем show же that, петь oh, этот we have киртан на learned something, хинди? or we know Hindi kirtans also, so it is not proper. Just Ты sing хочешь the показать, kirtans что of ты Bhaktivinoda знаешь Thakur хинди and или Narottam Das киртан Thakur. новый выучил? So he Это mentioned неправильно. in between that Просто пой these киртаны kirtans Бхактивинода Тхакура и in Нароттама Hindi Даса language Тхакура. can be sung Также он in посоветовал only петь those киртаны areas на хинди там, wherever где не that знают much бенгалии, necessity is there. с целью создать Why? настроение, Because if и people чтобы they люди, not которые know не знают Bengali, бенгалии, they will могли not be able следовать to follow us киртане. at all. So over there we can sing. And still Только в those таких kirtans случаях which мы are можем very, петь very киртаны на close хинди. to Gaudiya И только philosophy, те, которые then we близки can к sing. настроению Otherwise not. Гадию Give Вайшнавизма. preference always to the kirtans of Bhaktivinoda Thakur and Srila Narottam Das Thakur. This is what he Всегда meant. следует отдавать I think we will предпочтение not speak киртанам more. Бхактивинода Тхакура и Шрилу Нароттаму Даса Тхакура. На этом мы окончим.